Добрый вечер, дорогие друзья. Мы сегодня проводим традиционный мой прямой эфир в социальных сетях. Конечно же, уже в преддверии близком за месяц до Нового года хотелось поговорить о приятных вещах, но сегодня все-таки начну свой эфир с информации по коронавирусу. Она, конечно же, ситуация остается напряженной в целом и в стране, и в мире. У нас в республике уже 19,5 тысяч случаев коронавирусной инфекции. Думаю, что за эти выходные мы преодолеем, почти приблизимся вплотную, может быть, к отметке 20 тысяч. К сожалению, количество погибших от коронавируса людей тоже растет. Вот за прошедшие сутки у нас 4 летальных случая. При этом, конечно же, по сравнению с той ситуацией, которая была еще несколько недель назад, сегодня, в первую очередь по городу Якутску, мы наблюдаем серьезную стабилизацию заболевших. Мы видим, что несколько выровнялась ситуация по больницам. Уже нет той критической заполненности, которая была еще месяц назад, 3 недели назад. Сегодня мы по республике в целом имеем процент заполнения ковидных коек процентов на 70. Даже в некоторые дни ниже 70%. По городу Якутску 80-83%. Это говорит о том, что, вот еще раз хочу подчеркнуть, количество тяжелых больных у нас сокращается. Мы все-таки начинаем достаточно серьезно сейчас работать по такой, знаете, своевременной медицинской помощи. В этой части я хотел бы, конечно, поблагодарить наших медиков, которые, несмотря на сложности, смогли эту ситуацию переломить. Вы знаете, я вчера спрашивал, сколько у нас максимум было, например, здесь по городу звонков в день. Так, у нас день обрабатывали вот по всем вопросам, связанным с ковидом, не только вызовы на скорую помощь, но и вот колл-центры, разные консультации, до 85 тысяч звонков в день поступало. Вот сейчас это упало где-то на уровень уже 1500. Это очень хороший показатель. Это, еще раз говорю, говорит о том, что все-таки вот такая серьезная фаза быстрого роста количества заболевших снизилась. Конечно же, это благодаря в том числе и соблюдению ограничительных мер. Я бы хотел поблагодарить всех якутян за то, что подавляющее большинство из них эти меры принимает, соблюдает. Те же предприниматели, конечно же, сейчас работают гораздо более, скажем так, соблюдая все требования противоэпидемических мероприятий, нежели чем это было еще полгода назад, например, даже 3 месяца назад. Это все дает совокупный правильный результат. И уверен, что Новый год мы встретим с еще лучшей ситуацией, то есть уже со значительным снижением и количества заболевших от коронавируса. Ну и в целом по республике ситуация, еще раз говорю, надеюсь, улучшится. Сейчас, если вот по городу Якутска есть стабилизация, даже некоторое снижение, по некоторым дням уже количество заболевших, то, конечно же, нас тревожит то, что по многим районам ситуация еще далека от спокойной. Здесь надо работать, и республиканский штаб оказывает полную помощь всем районам, в которых проблемы серьезные появляются. Наиболее серьезной проблемой, на мой взгляд, сегодня, и я этого не скрываю, это наполнение наших аптек медицинскими препаратами. Эта проблема, она касается практически уже всей страны. Ажиотажный спрос на лекарства, который вырос в связи с ростом заболеваемости, и не только ковидом, но и, например, ОРВИ, гриппом, он, конечно, вызвал вот это напряжение по производителям. Серьезные перебои были. Сейчас, опять же, ситуация все-таки улучшается. Мне в ежедневном режиме сейчас докладывают по всем аптекам республики, как ситуация, по какой аптеке, какие лекарства есть, жизненно необходимые, да и вообще в целом весь спектр лекарств. Хочу сказать, что если неделю назад еще у меня вот эта таблица, она во многих районах была абсолютно красная, так, то есть лекарства вообще не было, то сегодня уже она, скажем, далеко не такая, преобладает значительно зеленый цвет, то есть лекарства в наличии есть. И сейчас мы уже работаем над тем, чтобы все-таки не было в условиях вот такого дефицита лекарства определенных каких-то манипуляций со стороны аптек с ценами. К сожалению, такие случаи, пусть
не часто, но встречаются, когда лекарство, например, одно и то же продается в недалеко стоящих аптеках с разницей в 2-3 раза. Здесь, конечно же, мы будем пресекать все эти такие махинации. В случае каких-то проблем, вот в этой части я прошу и Госкомцен Республики на горячую линию сообщать или в Росздравнадзор обращаться, опять же, по горячей линии. Вот. Цены я видел, вот как раз вот люди мне пишут про цены, я, конечно же, еще раз говорю, разделяю возмущение ваше, то, что во многих случаях они просто реально завышают, но здесь надо понимать также, что и по многим лекарствам есть повышение со стороны производителей. Вот по некоторым аптекам по городу Якутску и прокуратура проверяла, и нарушений не выявлено, потому что цены все-таки от поставщиков уже достаточно высокие. Здесь, конечно же, мы и на уровне страны вопрос ставим, чтобы цены каким-то образом, в особенности в этот тяжелый период, они у нас регулировались. Так, давайте мы вопросы все-таки немножко посмотрим. Спрашивают про... пункты по анализам. Так, ну по анализам, на самом деле ситуация гораздо более лучшая, чем еще раз месяц назад, когда у нас и по городу Якутску там 5, 7, 8 дней, до 10 дней даже достигали результаты, люди ждали анализов. Так, сейчас, конечно же, задача поставлена нами, чтобы до 48 часов в течение нее люди результаты получали после сдачи уже в лаборатории. Здесь я думаю, что по городу Якутску ситуация будет точно доведена до этого, потому что с понедельника начинает работу еще новая лаборатория ПЦР-анализов по первой поликлинике. Я вчера буквально с главным врачом Алевтиной Аверсовой разговаривал и Роспотребнадзором разговаривал в этой части. Все разрешения есть, работы заканчиваются, в понедельник должны открыться. И, соответственно, уже вот если по первой поликлинике серьезная лаборатория начнет работать, то с учетом тех мощностей, которые у нас по Якутску есть, мы эту проблему решим. По северам, так как там есть проблема транспортная, объективная, да, когда самолеты летают там раз в неделю, 2 раза в неделю, быстрого все равно доведения анализов до лаборатории в городе Якутске не предвидится. Здесь принято решение о переходе на анализы методом ИХА. В принципе, они все тоже соответствуют тем требованиям, которые у Роспотребнадзора есть. И считаю, что будет как раз достигнута оперативность получения результатов анализов. Считаю, что это будет хороший результат, и, соответственно, люди уже в Арктике смогут достаточно оперативно свои результаты анализов получать. Так, спрашивают про... Очень много вопросов, почему не берут анализы. Но здесь по анализам надо понимать, что сейчас вышли новые не рекомендации даже, а уже по решениям Роспотребнадзора при выписке из больницы, например, достаточно одного отрицательного анализа. По контактным, опять же, в случае отсутствия симптомов коронавируса, анализы тоже сейчас уже не берутся. Это не решение не только по республике, это в целом по стране. Считаю, что это как раз те решения, которые позволяют избежать излишнего давления, перегрузки на систему лабораторий. Вот у нас в Якутске, например, мы в пиковые дни делали до 6500 анализов. Так? Хотя вроде бы мощности наших лабораторий, она рассчитана на мощность до 5000, но так как перешли многие на круглосуточный режим работы, то вот были достигнуты такие цифры. Конечно же, такая перегрузка, она отражается не только на людях, она отражается и на технике. У нас были случаи, когда по несколько лабораторий здесь в городе выходили из строя. Все равно их ремонт занимал некоторое время, от нескольких часов до суток, и в это время, конечно, тут же у нас моментально все это анализы скапливались. Сейчас, еще раз говорю, эта ситуация уже преодолена, и по анализам ситуация, еще раз говорю, после входа в строй поликлиники первой ее лаборатории по ПЦР, ситуация будет по городу уже абсолютно нормальной. Спрашивают про обучение студентов. Здесь надо понимать, что ситуация у нас еще далека от того, чтобы мы разрешили очные занятия.
Я сегодня подписал указ, согласно которому те ограничительные меры, которые на сегодняшний день действовали, они продлеваются и до 15 января. Это вот масочный режим, это социальное дистанцирование, это в том числе и вопросы дистанционного образования по колледжам и по высшим учебным заведениям. Вот. При этом, конечно же, много вопросов ко мне поступает по новогодним мероприятиям. В указе четко отражено, что органам госвласти и органам местного самоуправления предписано исключить из своих плана мероприятий празднование новогодних праздников в режиме реальных. То есть все праздники только в режиме онлайн. Что касается вот так называемых корпоративов и так далее, то мы, опять же, рекомендуем их не проводить. Не надо этого делать в учреждениях. Другой вопрос, что если компании до 15 человек, кто-то решит там в объектах общественное питание отметить, то это не возбраняется, но при этом, опять же, до 23 часов. У нас 15 декабря такой режим вводится в целом по стране. Объекты общественного питания будут работать до 23 часов. Также указом я рекомендовал, с учетом того, что уже где-то с 10 декабря у нас начнутся закупки, скажем так, новогодние и у населения, не только по городам, но и по, например, город Якутск всегда традиционно из заречных районов приезжают, из других прилегающих территорий. Я рекомендовал работодателям, вот, хозяевам крупных торговых центров и так далее, продлить свой рабочий день торговых точек на 12, сделать их 12-часовым. То есть, грубо, с 8 утра, например, до 8 вечера. Если кто-то желает работать там еще дольше, я думаю, что это тоже можно поддержать, потому что главная задача этого пункта, чтобы у нас в магазинах не допустить скапливания людей в предновогодние праздники. Вот. Все равно все будут покупать подарки, это понятно, это важно. Новый год, он Новый год, никто его не отменит. И, конечно, это надо делать в режиме наибольшего такой защиты от возможности заразиться коронавирусной инфекцией. Так, много вопросов, связанных вот с принадлежностью вот по земельным участкам, по ЛЭП и так далее. Это вопросы, конечно, городского хозяйства, но, друзья, все эти ваши вопросы записываются, и в любом случае после эфира они в городскую администрацию в том числе будут переданы. Если есть какие-то такие серьезные вопросы, я еще сам их всегда просматриваю. Если будет необходимость, мы на эту тему с Евгением Николаевичем Григорьевым, который исполняет обязанности главы города, обязательно поговорим. Так. Спрашивают вот из Алдана, почему не приезжают специалисты по УЗИ для детей, почему нет кардиологов. Я обязательно посмотрю. Насколько я знаю, в Алдане там была проблема с тем, что вот по кардиологии точно мне докладывали, что кто-то уволился, кто-то ушел в отпуск, так как мне это ранее писали. Но сейчас эта тема будет решена, я проконтролирую, потому что, конечно же, специалисты, в том числе узкие, они в наших крупных районных больницах уж точно должны быть. Так. Спрашивают, когда откроют Дохсун. Ну, Дохсун у нас работает, как и другие спортивные объекты. Другой вопрос, что, конечно, не в том режиме, как он обычно работал. Там часть времени они работают только для специализированных дюсуша, так, ну, а часть времени ограниченным они работают в том числе и для населения. Здесь, коллеги, надо понимать, что на самом деле ситуация очень такая непростая. Я очень долго думал, прежде чем вот дать это разрешение. К сожалению, вот как многие же вот на моих же прямых эфирах тоже говорили, что ДЮСШ самые безопасные места, типа там все контролируется, никаких там у нас заражений не будет. Но, к сожалению, у нас уже факты есть, когда дети начали заниматься в ДЮСШ, а преподаватели пришли туда больные ковидом, и у нас есть случаи заражений. Вот. Переправу, когда откроют Хатас. Ну, мы ждем понижения температуры. На сегодняшний день, к сожалению, толщина ледового покрова по трассе в районе Хатасов, Хатас-Павловск, она не позволяет движение открыть. Так, ну, мы надеемся, что все-таки определенное понижение температуры будут, и соответствующим образом
в установленном порядке начнется движение. А если говорить про Нижний Бестях, Даркалах, то там, наверное, трасса все-таки откроется уже совсем ближе уже к Новому году. Может быть, так, а может быть, некоторые говорят, если температура будет такая же, не сильно холодная в декабре, то может даже на начало января уйдет. Так, спрашивают, ходят слухи, что вы переезжаете в Москву, что семья уже переехала. Вот, как вы на это реагируете? Ну, это чушь, так, я уже говорил, что это бред сивой кобылы. Наверное, этой сивой кобыле еще приплатили за то, чтобы такие слухи распускать. Никуда я не уезжаю и никуда не собираюсь. И семья моя, жена моя здесь. Так, почему студенты дистанционно учатся? Ну, студенты, еще раз говорю, коллеги, мы пока до 15 января никакого изменения графика не предусматриваем. Будут у нас они дистанционно учиться. Вопросы здоровья и студентов, и преподавателей, они важнее, чем процессы вот сейчас организации очного образования. Так, почему детям нельзя дарить подарки? Я так понимаю, по Новому году это пишут. На самом деле не так. У нас специально, вот опять же, в указе есть разъяснение, что новогодние утренники в школах, в детских садах, они будут разрешены. Но первое, они будут по отдельным группам проводиться, так не общие для всего, например, детского сада. И второе, без участия родителей. Вот. А в остальном, ну и Дед Мороз и Снегурочки не должны привлекаться извне. Вот. Считаю, что это вполне нормально, так и у детей наших утренники новогодние обязательно будут. Поэтому здесь почему запрещают дарить подарки, я не очень понял. Так, здесь вопрос, в магазинах продлят ли санитарные часы по понедельникам. Ну, они есть, никто их не отменял, они должны быть. И я считаю, что они свой результат хороший тоже дали, в том числе вот по той ситуации, которая у нас в городе Якутске есть, мы это точно видим. Так, почему школьники дистанционно не учатся? Ну, ситуация по республике разная. Большая часть школ в республике учится очно, часть учится очно дистанционно, и крайне незначительное количество школ учится дистанционно. В каждом случае муниципалитет принимает решение в зависимости от эпидситуации. По школьникам хочу сказать, что количество заболевших детей у нас в школах, ну, если смотреть по общей массе заболевших, оно очень маленькое. И, соответственно, мы здесь угроз серьезных никаких не видим в целом по системе образования, чтобы пойти на такие, на самом деле, непростые меры, как полный перевод школ на дистанционное образование. Так, спрашивают, будет ли в этом году елка главы для школьников. Ну, к большому сожалению, в том формате, в каком она обычно проходила, в цирке оно не будет проходить, режим будет, опять же, онлайн. Ну, тут уж, как говорится, вот такие точно большие публичные мероприятия с участием сотен детей, они, конечно, к сожалению, вот в этот период они не будут. Так, когда придет вакцинация в республику? Ну, хочу сказать, что мы ожидаем, что определенные дозы вакцин начнут поступать уже даже, может быть, в этом году маленькие, так, ну а основная масса начнется поступать уже в первом квартале. Сейчас с нас уже запросили условия хранения вакцины, соответствующие есть ли в республике и в районах, и сколько человек у нас готово работать, обучено с этой вакциной. Все направлено в правительство Российской Федерации. В ближайшие дни решение будет принято. И еще раз говорю, что мы надеемся, что какие-нибудь уже партии этой вакцины мы до конца этого года уже получим. Вакцина будет бесплатная, так, для населения, во-первых. Во-вторых, прививаться будут добровольно. Тут, потому что очень много на эту тему тоже спекуляций, что и дорого это будет, раз, а во-вторых, что там всех подряд. Ну, ничего подобного. Вот еще раз говорю, добровольное, бесплатное вакцинирование. Так, почему компьютерным клубам не даете работать? Ну, потому что в компьютерных клубах невозможно на сегодняшний день обеспечить социальное дистанцирование. Этот вопрос в целом по стране решен именно таким образом. Компьютерные клубы, к сожалению, из-за специфики своей работы не могут такое дистанцирование серьезное обеспечить.
Так, вопрос опять по участкам. Так, тут говорят, что все школьники болеют ковидом, а вы тут врете. На самом деле это не так. Мы здесь, еще раз говорю, очень работаем четко по цифрами Роспотребнадзора. И любое ухудшение эпидситуации в отдельно взятой даже не школе, а в отдельном классе, оно сразу же выявляется Роспотребнадзором и принимаются меры муниципалитета по переводу этого класса на карантин, по забору анализов и так далее. Поэтому здесь тоже не надо всякими спекуляциями заниматься. Так, по студентам, еще раз говорю, колледжи, коллеги, мы до 15 января, решение принято, все продлевается, все будет пока в дистанционном режиме. Так, вот в детской поликлинике Нерюнгри жалоба по малоимущим, что не дают питание детское. Так, с этим вопросом будем разбираться. Так, почему спортзалы не работают в Вилюйске? Ну, здесь надо смотреть, здесь же надо понимать, что должны быть созданы возможности для соблюдения вот этих всех санитарных мер. Если учреждение считает, что оно не в состоянии обеспечить эти меры, то оно имеет право не открываться. Так, не кажется ли вам странным, что зажжение елки будет онлайн? Это, наверное, вопрос связан с зажжением новогодней елки. У нас оно пройдет 1 декабря. Ну и, соответственно, опять же, так как мы понимаем, что много людей собирать нельзя, зажжение будет онлайн. Так, ну, по всей республике в одно и то же время елки все зажгутся. Традиционный фестиваль «Зима начинается в Якутии», он стартует, уже стартовал. Вот, и его кульминация 1 числа, вот как раз зажжение новогодней елки. Будет традиционное поздравление с Новым годом, началом уже предновогоднего месяца от Деда Мороза Всероссийского из Великого Устюга. Но, к сожалению, в этот раз, опять же, из-за всех противоэпидемических мер он не прилетит к нам сюда, будет он в режиме онлайн. Так? Считаю, что, еще раз говорю, мероприятие будем проводить. Это важное, хорошее, праздничное мероприятие, но все меры надо очень серьезно соблюдать. Так. Будут ли ужесточаться меры по обороту антисептических средств после случая в Татицком УСе? Конечно, произошла очень страшная трагедия у нас в Татицком УСе, погибли люди. Событие, конечно, потрясает своим трагизмом. И какие здесь могут быть меры приняты? Во-первых, вот этот весь антисептик, вся эта партия полностью уже изъята из оборота на территории не только нашей республики, но и всей страны. Цех, который производил этот антисептик в Свердловской области, он выявлен. По обращению республики он закрыт, открыто уголовное дело. И я уверен, что ответственные за производство этого антисептика, они, конечно, будут привлечены к ответственности. Конечно, нельзя говорить, что правильно, что люди пили это жидкость. Так, вместе с тем, даже уже сам состав этого антисептика, он не соответствует тем требованиям, которые предъявляются к антисептическим средствам. Вот, соответственно, сейчас Роспотребнадзор в этой части работает. Мы надеемся, что таких трагических случаев не будет допущено больше так у нас на территории республики. И вместе с тем, еще раз говорю, качество вот этой продукции, которая поставляется к нам извне республики, должна проверяться. Вот. В этой части я хотел бы сказать, что вот меня сегодня порадовало, я делал объезд по городу Якутску, съездили мы в Сатал. Там компания Старнар-14, резидент технопарка Якутия, наладила производство медицинских масок, вот этих одноразовых. Все комплектующие материалы, они российские, качество масок уже подтверждено сертификатами Росздравнадзора, они именно медицинского качества, то есть могут не только в повседневном быту населением использоваться, но и как раз даже поликлиниками, больницами, стационарами могут использоваться. И мощность достаточно хорошая, 25 тысяч в одну смену. При необходимости могут работать и в 2 смены это оборудование. Ну и я считаю, что вот как раз появление таких
предприятий, которые могут обеспечить наши нужды внутренние, так, оно очень правильно, и это как раз в том числе и гарантия высокого качества той продукции, которая здесь выпускается. И поэтому я надеюсь, что, может быть, и наши предприятия, в том числе и резиденты технопарка, смогут наладить выпуски антисептиков. Так, спрашивают, почему я не был до сих пор в Сангарах. Ну, мне это сильно странно не кажется. Я не был во многих районных центрах республики, так, зато был по несколько раз в деревнях. И, ну, в Сангары, конечно, будет повод, посетим, посмотрим, обсудим те вопросы, которые в том числе есть и в Улусе, и в Сангарах. Но надо понимать, что когда я приезжаю в район, вот в конкретном случае здесь Кобяй я приезжал, мы как раз там обсуждаем не только вопросы села Кобяй, мы обсуждаем вопросы всего Кобяйского улуса, в том числе и поселка Сангар. Спрашивают про новый закон о переселении, как на то, что люди останутся на улице. Я, наоборот, считаю, что этот закон, если он будет принят с правильными редакциями, Государственной Думой, Советом Федерации, подписан президентом, этот закон нам позволит гораздо быстрее переселять людей и из аварийного, и не только аварийного, но и ветхого жилья. Сегодня огромное количество проблем возникает как раз из-за отсутствия правильно сформированного закона по развитию территорий. Вот тот же 17-й квартал, если бы такой правильный закон был в свое время принят, мы бы его точно уже расселили. Даже без привлечения каких-то там иностранных инвесторов или привлечения там большого количества компаний из вне республики. Даже силами республиканских компаний это можно было бы сделать, если бы был бы правильный закон. Вот, закона не было, и вот поэтому у нас и сегодня есть масса проблем. И у города Якутска, и у других муниципальных наших образований как раз с расселением людей, еще раз говорю, не только из аварийного, но и ветхого жилья. А вот появление такого закона, которое поможет властям этот вопрос двигать более быстрыми темпами, позволит людям из этого аварийного и ветхого жилья, которое очень скоро станет аварийным, переселяться. Поэтому я двумя руками поддерживаю этот закон наоборот. Это правильный закон. Другой вопрос, конечно, что при его окончательном принятии все нюансы должны быть учтены, все вот подводные камни, которые могут быть в этом законе и представлять угрозу для интересам людей, простых людей, конечно, они должны быть все ликвидированы. Я считаю, что вот как раз это и дело депутатов. Так, что достаточно много вопросов вот по ректору ЕГСХ, АГАТУ сейчас, Ивану Ивановичу Слепцову. Конечно, вот очень нехорошая ситуация сейчас возникла. Вы знаете, что на сегодняшний день он находится под арестом по подозрению в каких-то махинациях с количеством студентов, которые учились непосредственно в университете. Ну, здесь, конечно же, будем ждать результатов следствия. Здесь никто не может быть обвинен в преступлении, прежде чем решение суда состоялось, это раз. Ну, во-вторых, если органы такое решение приняли о возбуждении дела, о задержании, значит, у них какие-то основания были, которые им надо через следствие доказывать. Так? И мы все надеемся на объективное, правильное расследование данного вопроса. Так. Вот у меня спрашивают, почему вы игнорируете некоторые вопросы, коллеги? Вы просто не представляете, как быстро эти вопросы бегут. Так, тут не то, что игнорировать, еще вы прочитать их успеть. Вот. Почему Мадон не работает для детей? Ну, здесь надо же понимать, еще раз говорю, коллеги, что вот все учреждения по спортивной подготовке, они сейчас не открыты для общего доступа. Они работают точно по своим программам, в первую очередь по тем программам, которые есть по спортивной подготовке спортсменов, профессиональной их подготовки. Ну и некоторая их часть работает в том числе и для населения, так, но крайне ограничена. Поэтому не думайте, что у нас сегодня все спортзалы должны быть там с утра до вечера открыты. Так, спрашивают, в домах престарелых люди болеют ковид, правда ли это? Но, к сожалению, у нас и в домах престарелых, и психоневрологических диспансерах, то есть социальных учреждениях таких случаи вспышек ковида есть. К сожалению, они возникали в нескольких этих учреждениях. Меры все принимаются.
В основном это все нарушено, все это вспышки связаны с нарушением как раз вот режима изоляции. То работники выходили, никого не предупредили, заразились, зашли обратно, то к пациентам кто-то приходил, зашел, поговорили, там просто повстречались, никого не оповестили, а в итоге у нас там в некоторых случаях десятки больных. Вот. Надеюсь, что все-таки мы научимся наших вот таких незащищенных людей и инвалидов, и престарелых все-таки защищать в этих домах. Спрашивают про АГ. Там вопрос, насколько я знаю, в экзамене по русскому языку, которое должно было быть там в районе 5 декабря, оно сейчас перенесено. Вот, и весной оно будет, я сейчас точно не знаю, по-моему, 5 апреля или 5 мая звучало, но не ранее. Вот. Я попрошу Минобр, чтобы более такие подробные данные, подробную информацию населению Республики дали в этой части. Так, по участкам многодетных вопрос проскочил, я вот не понял, то ли по инфраструктуре, то ли по их вообще выделению, но выделение оно и медленно, но идет. Что касается инфраструктуры, то как раз по, скажем так, в рамках обсуждения бюджета на 2021 год этот вопрос очень серьезно обсуждался, ставил Общероссийский народный фронт, Валерий Алексеевич Лютый, и так депутат, и сейчас принято решение, что все-таки на следующий год сумма будет выделена так, для того, чтобы обустройство инфраструктуры земельных участков для многодетных продолжалось. Порядка 130 с лишним миллионов рублей, если не ошибаюсь. Так. Будет ли елка в городе Нерюнгри? Так, ну, будет. А почему ее не должно быть? Другой вопрос, что еще раз говорю, вот зажжение елки в таком режиме, как раньше было, когда много народу собиралось и так далее, конечно, уже в этом году не будет, так, ну, зато все равно она будет гореть, людей радовать. Так. Ну, вот очень много таких, почему не ведете кадровую политику в республике? А в чем это выражается? Вот не пишут, так. Понял, это про игру министра, оказывается, спрашивали, так, почему ее не проводили. Но сейчас в этом году, коллеги, особо по игре министра в таком режиме, как раньше проводилось, мы не можем проводить. Так, дальше будем смотреть. Пишут в руководстве одни приезжие. Ну, кто у нас одни приезжие? Так, у нас извне республики сейчас приехавших работает там 3 человека в правительстве, в котором почти 30 человек. Вот, и из этого делать вывод, что одни приезжие работать, это глупо. Так? Это во-первых. Во-вторых, это граждане России. Я вообще за то, чтобы как можно больше людей из Якутии работало в других регионах, а из других регионов к нам приезжало. Кому где интереснее, кому где он может проявить свои таланты, способности, там и люди должны работать. Если приезжают к нам очень хорошие специалисты и готовы здесь у нас работать, развивать республику, то мы этому должны радоваться, а не пытаться там делать вид, что мы там совсем отдельно сидим субъект и никого сюда не надо пускать. Ну, это ни к чему хорошему никогда не приводит. Такая политика самоизоляции. Так, будут ли открываться дневные стационары? Вопрос не очень понятен. Так, дневные стационары где и по каким направлениям это, о чем идет речь? Так, спрашивают про, вот как раз появился новый зампред, занимается только мостом, значит, будет ли Ленский мост? Ну, по Ленскому мосту работы у нас идут строго по графику, никаких отклонений нет. Сейчас в госэкспертизе находится проект по нулевому, скажем так, циклу, по подготовке подъездных путей, по обустройству причалов, по схемам, ну, по созданию, по проведению подготовительных работ непосредственно для строительства моста. Сам проект моста сейчас уже завершается, делает его крупнейший наш российский институт в Санкт-Петербурге, который проектировал Крымский мост. И в первом полугодии 2021 года он зайдет на госэкспертизу. Уверен, что у нас он пройдет. Мост очень красивый получается, трехпилонный, вантовый мост. И, конечно же, его строительство – это огромный проект даже не только для республики, но и для всей России. К нему очень большое внимание. Вот. И уверен, что
в установленные сроки мы его построим. Это, конечно же, решит колоссальное количество проблем в целом для республики и для северо-востока нашей страны. Так. Вот опять со следующего вопрос появился. Интересно, со следующего года на северах энерготариф станет дешевле. Нет, энерготариф, к сожалению, не станет дешевле у нас на северах. Другой вопрос, что сейчас очень серьезно хотели провести закон, который бы отменил как раз выравнивание тарифов по электричеству по Дальнему Востоку по сравнению с другими территориями страны. И у нас под действие этого закона как раз попадала бы наша изолированная энергетика, это наши севера, там, где работают дизельные электростанции. И в этом случае, конечно, бы повышение энерготарифа было бы колоссальным. Вот если мы сегодня там 5 рублей, так, население платит, то ведь себестоимость киловатт-часа это почти 70 рублей. Ну и, соответственно, была угроза, что для учреждений, предприятий может 14 раз почти вырасти тариф. Такая же проблема поднималась и в прошлом году. Но в прошлом году после моей встречи с президентом, после моего обращения к нему, этот вопрос был отменен. В этом году опять попытка была. Вот я обратился в этот раз к премьер-министру. Тот тоже дал поручение очень серьезный вопрос рассмотреть. И сейчас вопрос, опять же, на 2021 год, он остается без изменений. То есть система выравнивания тарифов на 2021 год будет работать. Просто к сведению, цена вопроса для бюджета республики, вообще в целом, да, это 8 миллиардов рублей. Это только по бюджету республики был бы такой вопрос. А что касается учреждений, предприятий, там, негосударственного сектора, это, конечно, были бы еще большие суммы. Спрашивают, будет ли строиться в Хаптагае химзавод. Химзавод в Хаптагае строиться не будет. Это опять фейк, который люди распространяют. Непонятно зачем, непонятно для чего. Только, наверное, для того, чтобы там народ баламутить. Если что, вот по Заречью, там обсуждается просто вопрос по созданию производства по СПГ. Там маленькое уже производство есть, но сейчас, так как растет спрос со стороны населения, предприятий на сжиженный газ, есть идеи все-таки вот по сжиженному газу нам более серьезно разворачиваться и такие производства делать. С точки зрения безопасности и так далее, конечно, это никакой не химзавод. Вот, производство по сжиженному газу у нас есть и вот здесь, и в Якутске, например, так, и никаких там угроз нету, которые могут вытекать там из опасного химического производства. Поэтому, еще раз говорю, мне очень неприятно, когда вот люди, не зная из каких побуждений, вот такие слухи специально начинают распространять. Вот несколько вопросов пошло про мусорный завод по Якутску, какие здесь подходы будут. Я настаиваю, чтобы в следующем году здесь работа уже конкретная началась. К сожалению, очень много вот здесь у нас разговоров и в правительстве, и в администрации города, а ВОЗ и ныне там. Самое главное, что здоровье людей здесь в Якутске страдает из-за того, что мусорная свалка старая не закрывается, горит постоянно, так, новый мусорный полигон не строится, мусороперерабатывающая станция тоже не строилась. Так. Но вот сейчас движение определенное началось, как мы с руководством города обсудили и принято решение, что мусороперегрузочная станция по концессии здесь в городе Якутске уже появится. Начало работы будет в следующем году по ее строительству. И мы планируем все-таки, что вот старый мусорный полигон надо быстрее максимально закрывать и открывать новый. Так, место под новый тоже выбрано, согласовано 27-й километр. Так. Почему разнится статистика по смертности федерального и регионального оперштаба? Ну, здесь есть информация республиканского штаба, есть информация, которая размещается в ВЦК, ну, вот единой системе. Мне самому это очень интересно. Я дал поручение, чтобы в течение недели этот вопрос был окончательно согласован. Мне, по крайней мере, здесь наши руководители здравоохранения, Роспотребнадзора объясняют тем, что по ИЦК сейчас по федеральному проходят в том числе и неподтвержденные случаи смерти, так, то есть человек умирает, но вот ситуация жизненная, у человека 4-я стадия рака, он был практически уже без сознания, а
заразился ковидом, так, ну, занесли ковид в организм, и после вскрытия в организме обнаружили вирус ковида. Вот причина смерти этого человека онкология или ковид. Вот такие случаи достаточно долго рассматриваются. Есть чуть ли не 20 случаев, которые сейчас находятся на рассмотрении уже в российском Минздраве, которые должны там получить подтверждение, что причина смерти та или иная. Вот. И вот эта разница, она есть. Вместе с тем, я считаю, что, конечно же, здесь и вот тот, кто меня спрашивал, я считаю, что статистика должна быть в стране одна. Мы или работаем по предварительным сразу смертям, так и сразу ставим их на ковид, или мы работаем по точно уже подтвержденным анализам после вскрытия, которые Роспотребнадзор только в стране имеет право дать, и считаем, что вот эта статистика правильная. Сегодня вот разброс там определенный уже появился, он не огромный, так, но он есть. Вот, и, конечно, хотелось бы, чтобы у нас количество, вот, и в том числе и летальных случаев, в точности совпадало. Так, спрашивают, почему нет помощи многодетным семьям, в части чего нет помощи. Многодетным семьям очень много разных видов субсидий сегодня предусмотрена помощь. Оказывается, здесь нужен конкретный случай, по какому не была оказана помощь. Так. Спрашивают про проезд гемодиализным по Ленской ЦРБ. Я попрошу Минздрав здесь посмотреть для того, чтобы все-таки права пациентов не были нарушены. Так, когда онкология переедет в новое помещение? Ну, оно только строится, так, и по планам новый онкологический диспансер должен быть построен и введен в 2023 году, но мы намерены его все-таки достроить раньше, и с этим предложением я в правительство Российской Федерации вышел для того, чтобы нам финансирование перенесли на более ранний срок. У наших строителей есть возможность уже в 2022 году этот объект достроить и ввести в строй. Конечно же, это было бы для нас очень хорошо. Так, какая ситуация по обманутым дольщикам? Ну, здесь, благодаря решениям президента страны с прошлого года, эта проблема наконец-то начала решаться. Мы в республике одними из первых создали фонд помощи обманутым дольщикам. С федеральным фондом организовали взаимодействие. И помним, что в прошлом году мы одними из первых в стране получили выплаты, да, и деньги для того, чтобы решить проблему обманутых дольщиков. На начало года у нас было 17 домов в этом реестре обманутых дольщиков. За год нам удалось решить проблемы по 7 домам. Сейчас их в списке осталось 10. Мы эту работу будем продолжать и дальше, для того, чтобы вот проблемы и по домам компании ЧРФИК, там, Монолит, Строй, Семир, они в ближайшие годы были полностью тоже решены. Так. Вот спрашивают, правда ли, что итоговое сочинение по 11 классам перенесли? Да, это правда, перенесли. Так. Пишут Богодяев, Верхневилюйский УЛУС по ФАПам. Все документы есть, дефектовка есть, когда построят. Хочу сказать, что у нас сейчас очень хорошее решение принято на уровне страны, благодаря президенту, опять же, страны Владимиру Владимировичу Путину, по программе оказания первичной медицинской помощи. В рамках нее в республику за 3 года придет свыше 6 миллиардов рублей. Благодаря этому мы купим тысячи единиц медицинского оборудования, сотни машин, в том числе скорой помощи. Будут построены ФАПы, будут построены в том числе и крупные районные больницы. Например, в следующем году мы уже начнем строительство объектов долгожданных для жителей многих районов, таких как, например, больница в Хану, больница в Чурапче, больница в Вилюйске и ряд других таких больничных комплексов, которые, конечно же, еще раз говорю, особенности в условиях вот сегодняшних, да, и понятно, что эта проблема по здравоохранению пойдет на долгие годы, конечно же, нам они очень помогут. Поэтому здесь только вот большая благодарность президенту, но и нам надо все сделать, чтобы эти объекты вовремя были построены и начали работать во благо людей. Так. Так, спрашивают про газификацию, какие планы и так далее. Ну, основные планы по газификации у нас все-таки сейчас связаны с
реализации плана «Сила Сибири» и в рамках работы нашей с «Газпромом» мы подписали соглашение с председателем правления «Газпрома» Алексеем Борисовичем Миллером о том, чтобы 21 населенный пункт у нас вот в Алданском, Алекминском, Ленском, Нерюнгринском районах, они у нас были газифицированы за ближайшие годы. Мы работу эту будем проводить совместно с «Газпромом». Еще раз говорю, во многие населенные пункты этих районов газ придет уже в ближайшее время. Так. Когда откроются реабилитационные центры, чтобы с ребенком не заниматься заочно? Ну, к сожалению, здесь вот только после того, как мы начнем снимать режим ограничительных мер, это будет возможно. Пока, к сожалению, эпидситуация не позволяет нам этого сделать. По работникам 65 и старше спрашивают, что им делать. У них все продлевается до 15 января. Так, спрашивают про поддержку малого бизнеса. Были выделены вот 2 миллиарда. Куда и как распределен этот бюджет? Ну, здесь средства из двух источников. Первый – это федеральный бюджет, второй – республиканский. Несколько сот миллионов у нас, я вот сейчас точно цифры не назову, порядка 400, по-моему, это налоговые льготы. В этих суммах 400 миллионов было направлено из федерального и республиканского бюджетов на докапитализацию фонда поддержки предпринимательства. Большая сумма была выделена из федерального бюджета на оказание помощи малым предприятиям, там вот на заработную плату работникам. Вот. И вот эта вся сумма, она, в принципе, вот как раз примерно и составляет около 2 миллиардов рублей. Там, если так считать, то миллиард – это федеральный бюджет, миллиард – это средства республиканского бюджета. Конечно же, я считаю, что помощь надо и дальше оказывать, поддержке тех отраслей, того малого бизнеса, который больше всех пострадал от пандемии, может быть, даже не сколько прямыми какими-то финансовыми вливаниями, но стимулированием спроса на продукцию этих предприятий малого бизнеса. Так. Спрашивают, ну, каган бы рыбить окурдугой, когда примерно закончится эта болезнь. Так, ну, по ковиду это мое субъективное мнение, так, я еще раз говорю, я не эпидемиолог, я руководитель региона, просто обладаю всей полнотой информации по тому, как болезнь у нас протекает. Я все-таки считаю, что мы в республике все-таки с трудом, но вот этот пик заболевания уже практически проходим. И очень надеюсь, что к Новому году мы это реально все почувствуем. Вот сейчас больницы уже чувствуют по количеству освободившихся мест. То есть у нас гораздо меньше стало людей с тяжелой формой болезни. Вот. При этом, конечно же, вот и врачи, и эпидемиологи ожидают, что по весне, может даже раньше, где-то в феврале, в марте, возможно, еще третья волна болезни коронавирусной, и, соответственно, к этому тоже надо готовиться. И вот с учетом и первой волны, и второй волны мы сейчас уже начинаем меры принимать для подготовки к третьей волне. Вот. Но надеемся, к этому времени уже и вакцина будет более массово идти, и, соответственно, мы сможем более благополучно пройти и следующие такие вспышки взлета заболеваемости этой болезнью. Вот у меня тоже спрашивают, а вы ковидом болели? Нет, я ковидом, к счастью, не болел. Так, хотелось бы и не болеть. Так, спрашивают про сельское хозяйство. Вот несколько вопросов проскочило про закон по сельскому хозяйству. На самом деле очень много споров. Мне и в WhatsApp люди пишут, и в соцсети по этому вопросу, по новому закону о сельском хозяйстве. Он на самом деле принят в интересах простых людей, тех, кто работает именно на селе, занимается и личным подсобным хозяйством, и занимается вот у нас уже организованным хозяйством на селе. Если рассуждать по-простому, то у нас на программу субсидирования молока вот в 2019, вот, например, в этом 2020 году выделялась примерно одна и та же сумма, в этом году 2 миллиарда 800 миллионов рублей. Вот. Достаточно серьезная, хорошая сумма, она помогала
но этого недостаточно. Сейчас мы приняли решение, что часть у нас вот пойдет по субсидиям, это вот организованные хозяйства в первую очередь, так, и им цена на молоко с 35 субсидии, цена с 35 рублей за литр вырастет до 50, и часть это личные подсобные хозяйства, которые будут получать прямую субсидию на дойную корову по 35 тысяч рублей. Вот. В итоге этого что у нас будет на следующий год по селу? Если вот раньше шло на эти цели у нас 2 миллиарда 800 миллионов, то в следующем году будет на 1 200 000 000 больше. То есть пройдет 4 миллиарда рублей на те же задачи. То есть на 40% денег будет больше. На эти задачи выделено в якутское село. Я считаю, что это очень хороший подход, правильный, потому что реально у нас, к сожалению, когда раньше увеличивались выплаты какие-либо по сельскому хозяйству, то они шли в основном предприятия агропромышленного комплекса, и в основном они оставались здесь, в городе Якутске, в каких-либо компаниях, так, а до деревни не доходили. Сейчас эти все суммы пойдут 4 миллиарда напрямую в деревню якутскую. Много разных вопросов возникает, но они все технического характера, и любые решения, еще раз подчеркну, любые решения, которые будут приниматься правительством республики, они никоим образом не будут ухудшать состояние людей. Они, наоборот, должны только улучшать. Вот сейчас начались там разговоры, что там ограничивают, будут подходить там по площади там 2,5 гектара. Это все, еще раз говорю, даже в голову не надо брать, ничего этого не будет. Это просто новые подходы, ну, понятно, они людей некоторых пугают, некоторые этим специально пользуются для того, чтобы панику посеять. Так? Но еще раз говорю, все решения будут приняты в интересах простых людей. Это точно. Так, собираетесь ли вы приехать в Ленск? Ну, до Нового года навряд ли это получится, там график командировок очень плотный, так, ну, в любом случае я в Ленске достаточно часто бываю, надеюсь, что в 2021 году обязательно, конечно, буду. Так, спрашивают, вот Старый город 2. Хочу сказать, что вопрос на рассмотрении правительства и города. Мы обязательно этот вопрос должны решить. В том числе как раз вот договора развития и застроенных территорий будут позволять нам более оперативно эти вопросы правильнее решать. Вот. Ну, опять вопросы пошли, почему не переходят на дистанционное обучение школьники и так далее. Еще раз говорю, что у нас по школам нет никакой серьезной, даже близко к серьезной эпидситуации. Вот. Есть даже по городу Якутску, вот мне докладывал исполняющий обязанности, у нас сокращается количество классов, которые сидят на карантине из-за ковида. Вот. И здесь, в этих условиях, там силой пытаться какие-то изменения внести в нормально работающий механизм образования, ну, это нельзя делать. Так. Спрашивают про выплаты. Выплаты в декабре будут ли? Какие выплаты? Те выплаты, какие по закону есть, они все идут. Так? А насчет новых, пока, конечно, таких решений у нас не было. Вот. Вопрос о возврате денег с ИТЭК или Холбос как стоит? А какой там вопрос по возврату денег? Не очень понятный вопрос. Так. Спрашивают, почему государственные спортзалы не работают. Вот опять без конкретики, коллеги. Надо конкретику очень четко давать, какой спортзал не работает, и чтобы мы могли разбираться. Общие вопросы, еще раз, я не согласен, у нас очень большое количество залов работает, так, на сегодняшний день, и никаких здесь серьезных вопросов не было. Так, вот не хватает врачей, пишут по Амгинской ЦРБ. У нас врачей во многих больницах не хватает, в том числе и не только врачей-акушеров, но и по другим специальностям, в том числе узким. И здесь, конечно, на мой взгляд, единственный такой правильный стратегический подход – это увеличивать мощности нашего медицинского института. Поэтому мы с руководством Северо-Восточного федерального университета ведем работу, чтобы федеральную адресную инвестиционную программу, объект по титулу строительства медицинского института Северо-Восточного федерального университета попал. В ближайшие годы был построен с увеличением мощностей. Ну и, конечно, в этом случае у нас уже больше будет врачей выпускаться, ну и мы тогда сможем обеспечить
врачами и Амгинскую центральную районную больницу, и другие больницы нашей республики. У нас на самом деле дефицит, к сожалению, есть не только в районах, он и в городе Якутске у нас по многим специальностям есть. Так. Что-то по Мирному проскочило. Так. Почему мэра выгнали? У него же нет никаких проблем. Мэра никто не выгонял, никакого. Так, у нас в республике все мэры на сегодняшний день работают. Так. Когда обновят в больницах устаревшее оборудование? Ну, постоянно обновляется. Сейчас, кстати говоря, вот в рамках борьбы с ковидом мы очень серьезно здесь большое обновление провели. Закуплены в ряд больниц компьютерные томографы и аппараты ИВЛ, кислородные концентраторы вообще закуплены в беспрецедентном количестве. Ну и вот по программе первичного медицинского звена, его переоснащения, его модернизации, конечно же, работа тоже по объектам будет идти. Ну и вот и у нас крупнейшие медицинские объекты строятся, в том числе кардиодиспансер, онкодиспансер, инфекционную больницу мы обязательно должны будем строить. И в рамках них, конечно же, это все в конечном итоге должно повысить качество здравоохранения, и, соответственно, медицина должна у нас в республике лучше работать. Так, вот очень позитивный человек написал, я с ним тоже согласен. Ну, ковид, он как болезнь, эпидемия, конечно, это тяжело, сложно, непросто, но она все равно закончится, все равно будет хорошо, так? И надо смотреть в будущее, надо верить в лучшее, так? А у нас вот иногда мы все впадаем в какую-то панику, уныние. Завтра кто выиграет, Майк Тайсон или Рой Джонс? Ох, ну, бой многие ожидают, так я знаю и вижу. Ну, так как я лично Рой Джонса знаю, я буду болеть за него. Так? Он же к нам и в Якутск приезжал в свое время. Вот, и будем болеть за него, как за человека, которого хотя бы знаем лично. Так, вот Руслан Васильев спрашивает про судьбу реального училища, объекта культурного наследия. Руслан, полностью с вами согласен, мы с вами на эту тему тоже говорили. Конечно же, этим вопросом надо заниматься. Крайне неприглядно то, что у нас в центре столицы республики объект культурного наследия практически разваливается. Так? Поэтому я отдельно, ну, наверное, через ВКС или как мы в один из дней поговорим, и какие-то решения надо, по крайней мере, наметить, как мы будем идти для того, чтобы вопрос решить. Так, спрашивают, когда Республика Саха-Якутия станет официально называться Республика Саха. Ну, таких решений у нас нет. Республика Саха-Якутия – это решение, закрепленное в Конституции Республики Саха-Якутия, и никаких причин сегодня пересматривать, на мой взгляд, нет. Так, Якутск, Нижний Бестяк, когда зимник откроется? Вот я уже отвечал, ближе к концу декабря, если не в начале января. Лед очень тонкий, вот, друзья, в этом году. Что вы думаете насчет здания мэрии? Ну, судя по всему, речь идет о идее продать здание, так? Ну, особо ничего хорошего я здесь не вижу. Я говорил, что здесь надо все просчитать. Ну, во-первых, здание продать можно, так, закрыть дефицит этого года, а в следующем году что будем продавать? Тоже такой вопрос. Ну и продать здание, построить новое, не уверен, что это будет дешевле намного. Если бы экономия там в разы была бы, другой вопрос. Но в любом случае здание новое построить в городе Якутске – это далеко не дешевое удовольствие. А в период кризиса, наоборот, здание продать за хорошую цену очень сложно. Ну, мы на эту тему с Арданой Владимировной разговаривали. В принципе, она и говорит, что прямо сейчас намерения нет продать, она просто это хоть хотела бы обсудить, посмотреть. Вот. Но обсудить, наверное, надо. В том числе, в первую очередь, конечно, с Якутской городской думой, которая в конечном итоге-то и будет принимать решение о приватизации муниципального имущества. Так, что вы думаете о приезжающих мигрантах? Ну,
ничего не думаю, так они приезжают, как приезжают, если есть места работы для них. Так, если мы места работы будем сами местные жители занимать, то иммигрантов здесь не будет. А когда на ряд специальностей, рабочих специальностей, в первую очередь у нас людей нет, то вот они и приезжают. Вот этим летом, когда у нас была потребность в строителях, мы же с очень большим трудом все-таки местных строителей нашли, и то по многим стройкам так и не закрыли потребность. Потому что, ну, вроде как мне пишут, что все там строители, все готовы работать, а как до дела доходят, то настоящих строителей-то и нет. Это касается не только стройки, это касается и многих других вещей. Поэтому здесь, конечно, надо нам всем очень серьезно работать. Друзья, но время у нас уже закончилось. Я вот в Одноклассниках уже автоматом отключилась, да. Я хочу пожелать всем здоровья. Хочу вас уверить, что мы делаем все для того, чтобы вот эту коронавирусную инфекцию в кратчайшие сроки все-таки сбить ее вал, так в нормальное русло ввести жизнь республики. Уверен, что все у нас получится. Еще раз всем добра, здоровья, успеха. Спасибо.